Я знаю, многие из вас любят стихотворение «Кольцо». Далеко не новое, я с большим удовольствием его сегодня прочитаю, хотя очень давно не читала. Потому что после этого непростого стихотворения будет новое на эту же непростую тему. Не губите меня, не надо, у меня ж вся весна впереди. Вас так честно играла прохлада, но никак не давала уйти. Не целуйте мои запястья, я еще не встречала бед. Так нечестно пророчил счастье ваших глаз отстраненных свет. Что вы любите? Кем любимы? Мне рассеянный не понять, почему, пробегая мимо, вы решили меня обнять? Почему так с тоской и сладко вы впивались в мое лицо? У меня на руке перчатка. У тебя на руке кольцо. Вам такого вовека не снилось, вы такого не смели желать. Я опять безрассудно влюбилась в вашу глупую, грубую стать. Шепот горький, ну что, синица, полетишь под мое крыло? Так хотелось остановиться, но все дальше меня несло. Мне бы все эти забыть рассветы, но опять на твое крыльцо. У меня на руке браслеты, у тебя на руке.